Эту удивительную на самом деле книгу написал татарский филолог, ученый, писатель из Набережных Челнов Рафис Салимжанов. Выпуск 9. На каком языке говорил Чингисхан? Тангри, кому поклонялся Чингисхан, это бог тюрков. Хан, титул, кем избрали тимирчи, это тюркский правитель, как царь, например, русский правитель. Никто в России не изучал тюркскую историю и историю ханов и каганов. Каган – Ага-хан. В силу просто тотальной от тюркско-татарского тютеш – сплошь, всеобщей неисторичности этой темы. Курултай, где избрали Тимирчи ханом, потом и Каганом летом 1206 года, это съезд самоуправления тюркских народов – Курултай. Чингис, имя, которое ему дали в Курултае, очень, может быть, происходит от тюркско-татарского слова «тингис-дингис», что означает «море». Есть такие предположения. Да и пошли за ним море народов – кияты, кереи, найманы, татары, меркиты, среди которых в начале деятельности предводительствовал Чингисхан. Все это тюркские племена. Ясугай-Багадыр, отец Чингисхана, тюркское имя. Бахадыр-Батыр, кем был отец Чингисхана, тюркский титул воина. Айлун, мать Чингисхана, тюркское имя. Таргутай, брат отца Чингисхана, тюркское имя. Джучи, Джиючи, погонщик. Чагатай, жеребец. Угедей, Ухтай, жеребец-стрела. Тул-Уй, полный дом. Все это сыновья Чингисхана, и все они носили тюркские имена. Баты, от этого корня Батыр, внук Чингисхана, тоже тюркское имя. Субадай, Жебе, Багарче, Мухали, главные полководцы и управители Чингисхана, тоже тюркские имена. Багарчи примкнул к Тимирчи еще юношей. Сравните, обратите внимание на схожесть имен Тимирчи, Багарчи. Яса, законы, которые издал Чингисхан, происходит от тюркского слова язу – писать. Дословное значение – законы, которые написаны. А написали эти законы тюрки-уйгуры, которые вели его канцелярию. Ясаул – тюркское слово, происходит от яса и ул, что означает сын, следящий за соблюдением законов яса. Яса-ул. От этого же слова происходит звание казаческого войска Есаул. Вообще тема казаков в России – это тайна за 7 печатями. Почти все тюрки России когда-то были казаками, в том числе и татары. Ярлык – тюркское слово. Окончание лык-лек – указ, распоряжение, письменное повеление хана. Ики нойон. Ака-ага – главный найон. Ака-найон. Но тут интересно одно. Ики-ака – тюркское слово, найон – монгольское слово. Однако это почти что единственный случай такого явления. Еке Исаул, Ака-ага Исаул, главный Исаул, звание Чагатая. Тут тюркские слова. Чагатай, видимо, следил за соблюдением законов Яса и считался главным контролером по соблюдению этих законов. Караул. Тюркское слово. Кара, смотри, ул, сын. Часть войск Чингисхана, которая стоит на охранении. Ертаул. Тюркское слово. Означает воина передового отряда. Значение сын, который рвет. Ерт. Ерта. В фильме «Монгол» режиссер фильма Бодров-старший очень удачно показал, как ертаулы
начинают сражение. Кстати, во времена Ивана Грозного прибыл завоевать Казань и Ертаулский полк. Марган. Меткий стрелок. Тюркский титул воина. Битекче. Служащий в канцелярии Чингисхана. Тюркское слово. Еке битекче. Эге ага битекче. То есть главный служащий в канцелярии Чингисхана. Тюркское слово. Ергучи. Тюркское слово означает судью во времена Чингисхана. Еке Яргучи. Ака ага Яргучи. Тюркское слово главный судья. Еке Яргу. Ака ага Яргу. Тюркское слово главный суд. Бавурчи. Тюркское слово означает человека, который отвечает за продовольствие в ставке хана. Кошче. Тюркское слово означает человека, который отвечает за охоту в ставке хана. Актаче. Тахта. Тюркское слово означает человека, который отвечает за обработку дерева в ставке хана. Тахта. Дерево. Тимирчи. Тюркское слово означает человека, который отвечает за обработку железа в ставке хана. Тамгачи. Тюркское слово означает человека, который отвечает за оформление титулов и ярлыков на княжение и ханство на местах. Тамга. Казначи. Тюркское слово означает человека, который отвечает за казну и финансовые вопросы в ставке хана. Толмачи. Тюркское слово означает человека, который отвечает за перевод с других языков и перевод на другие языки в ставке хана. Толмач. Есть интересные данные о том, что в ставке хана некоторые толмачи знали по 5-6 языков. Ямчи. Тюркское слово означает человек, который отвечает за перевозку и транспорт. Ямщик отсюда русское слово образовалось. Ямщики, перевозчики. Улакчи. Тюркское слово отвечает за перевозку и транспорт. Юртачи. Выбор места для юртхана. Разведка в мирное и военное время. Атаман. Атаман. Атамин. Тюркское слово означает тысячника войск Чингисхана. Арт-иль. Тюркское слово означает тех, кто работает в тылу войска. Тумен. Тмен. Тюркское слово означает 10 тысяч. Тумен – одно из подразделений войск Чингисхана. От этого слова, как я уже говорил ранее, происходит русское слово «тьма» – тман. От этого же слова происходит название населенных пунктов России, где стояли когда-то тумены, например, город Тюмень и Темниково. Баскак. Тюркское слово «собиратель налогов». Есть много населенных пунктов России с таким названием. Баскаки, село в Суздальском районе Владимирской области, Баскаки, деревня в Юрьпольском районе Владимирской области, Баскаки, деревня в Весьегонском районе Тверской области, Баскаки, деревня в Рамешковском районе Тверской области, Баскаки, поселок в Шимыршинском районе Чувашии. И еще можно найти. Уйгурская письменность, на которой велось дело производства Чингисхана, тюркская письменность. Уйгуры сейчас живы и здоровы. Певец Мурат Насыров, который так хорошо спел песню «Мальчик хочет Тамбов» в лихие 90-е годы, из уйгуров. Часть уйгур сегодня живет в Казахстане, часть, вроде 10 миллионов или больше, в Китае, в Синьцзянь-Уйгурском национальном округе. Это один из древнейших и интереснейших тюркских народов мира. Дилан-Балдак – местность недалеко от Байкала, где родился Чингисхан. Тюркское название означает «кольцо», Балдак – «кольцо». Видимо, там река или озеро, или еще что-то есть кольцеобразное. Каракарум, Ханбалык, Пекин якобы, Сарай,
столицы империи Чингисхана. Все 3 столицы имеют тюркское название. Опять тянет к смеху. Какой монгол будет называть все свои 3 столицы на чужом ему языке? Туркестан. Так называли до революции территорию Центральной Азии, Алтая и Сибири, где раньше жили племена под руководством Чингисхана. Тюркское название страны Туркестан. Алтын-Ырук. Правящая династия после Чингисхана. Тюркское название дословно означает «золотой род». Алтан-Дептер. Официальная история Тимирчи Чингисхана. Тюркское название. По-татарски Алтан-Дефтер. Кешиктен угланы. Кешиктен угланы. Тюркские слова. Гвардия Чингисхана. Там служили сыновья Мурзбеков, Тарханов, Найонов, русских князей в том числе. Есть версия, что там после смерти Чингисхана служил Александр Невский вместе с сыном Батыя Сартахом. Они стали побратимами, известный факт. Вообще-то факт этот сильно не исторический, хоть и известный, так как русские историки об этом событии ничего не бельмес. Потому что как после этого объяснить историю Новгорода, битву на Чудском озере 1242 года против псов-рыцарей, которые хотели сделать Россию католической? Злые языки утверждают, что и тут не обошлось без помощи неисторических тюрков и их непобедимой армии. Но мы в это, конечно же, не верим. Нет, не верим. И крепко стоим на позициях наших отечественных историков, которые, как известно, только они знают абсолютную истину. Потому что, видимо, они, наши отечественные историки, стояли где-то за деревьями и наблюдали своими глазами то, как эти исторические события происходят. По-другому их стопроцентную уверенность в том, что они говорят, понять невозможно. Хотя, может быть, тут не обошлось без помощи машины времени, Шурика, которую так хорошо продемонстрировал режиссер Леонид Гайдай в кинокомедии «Иван Васильевич меняет профессию». Кстати, вот имена некоторых чингизидов-ханов после Чингисхана. Хубилай, Гуюк, Батый, Шейбани, Тук-Тимур, Есин-Тимур, Туган-Тимур, Джанибек, Узбек, Тохтамыш, Тинибек, Ногай. А вот имена современных писателей Монголии. Гун Аажавын Аюрзана, Даш Доржин Нас Алдорж, Дон Догин Зебегмид, Дон Ровын Намдак, Доржиин Гарма, Сотном Балжырын Буянемех, Чалраабалын Лодойдамба, Жагдаржавын Нацагдаур. Язык сломаешь, блин. Спасибо, что досмотрели видео до конца. Следите за нашими выпусками. Продолжение следует. Давамы бар.